Есть, да, масло? Да, масло есть. Давай, садись, заводи. Да. Так. Час истины настал. Ага. Нет? Хорошо. Че, погнали? Давай, брейк, поехали. Как, блядь, больно, а? Че там, есть помеха справа? Нет, тишина. Как он тарабанит, не слышишь, а? Что там? О, вот так вот, понял, я момент ловил под нагрузкой именно. Поехали. Сейчас вот вторая. Вот она, нагрузочка пошла, понял? Еще есть шансы, короче, понял? Ну вот это прям. Это на холостую, бля. Ага, вот так вот. Пробег 279 тысяч. Мотор уже стучит. Мотор уже стучит. И уже, наверное, не в первый раз. Панель. Европанель. Причина, бля. Шивки вот такие. В общем, с салоном заниматься. Ой, грязно все. Вообще жесть. Просто жесть.